single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Приветствую вас, друзья мои! Зовут меня Степан. Как обычно, знакомлю вас с печами, каминами, дымоходами и прочими вещами, связанными с ними. Сегодня приехал на живописнейшее место, просто очень красивое. Где, вот расскажу попозже. Спросит кто-нибудь, обязательно отвечу. Я прошу оператора вот просто подойти, снять берег, там с одной стороны, со второй. Кто про печки, на минутку буквально промотайте, вот, но не показать все это я, конечно, не могу. Леса, озеро, пирс хозяйский. Это такая почти глухая деревня, в которой уже почти не осталось местных жителей. Повыкупали здесь дома, построили, но благо строят не коттеджи белокаменные, а такие более-менее скромные домики, блокхаус, каркасники. Ну, в общем и целом, очень красиво. Итак, пойдемте, наверное, к дому. Вот отсюда, наверное, будет видно. Попрошу оператора, чтобы он навел немножко камеру на самый конек кровли. Там виден наш дымоход, о нем сегодня отдельно пару слов расскажу. Важно, потому что это такой был для меня первый, должен сказать, опыт интересной работы. Не с производителем, но с конкретной линейкой продукции. Зачем мы сюда пришли? Для того, чтобы показать вам дымоход, который мы вывели на этом объекте. Я прошу оператора показать, вот там торчит труба. Да, выведена она рядышком с коньком. Это наиболее удачное место для вывода дымохода. Лучше всего делать гидроизоляцию именно когда труба идет очень близко к самой высокой точке кровли. Почему? Есть там такая особенность. Гидроизоляцию можно завести под конек. Пару буквально слов про саму трубу. Выпускает ее российская компания. В Воронеже они находятся. Торговая марка Крафт. Но труба это необычная. Это не 304 и не 316 марка стали. Обычно мы именно 316 устанавливаем. На этом объекте с заказчиком посчитали и приняли решение, что можно установить сюда дымоход Крафт с 310 маркой стали. Почему 310? Выдерживает она большую температуру, рабочая ее температура до 1000 градусов. То есть в теории она может выдержать даже возгорание сажи. И еще одна особенность этого дымохода в том, что в качестве наполнителя используется не базальтовая вата, а используется керамическое волокно, называется оно еще вата каолиновая. Такая же вата используется у производителя Шидель Перметр, только здесь 5 сантиметров на сторону, то есть внутренний диаметр 150, наружный диаметр 250. Значит, для клиента все класс, все супер, это пожаробезопасный дымоход, и он надежный, и все прелести, супер. Но меня смотрят еще и монтажники, и монтажникам должен вам сказать, друзья мои, что если вы ожидаете дымоход 310 такой же, как 316 у Крафт,
то не спешите. Есть некоторый нюанс, и с этим дымоходом, с его сборкой можно маленько замудохаться. Почему? Потому что нету такой жесткой классной соосности, как с маркой стали 316. Вата каолиновая, видимо, набивается все-таки вручную, и поэтому ось у дымохода, как в старых таких, извините за выражение, гаражных трубах, приходится ловить. Ну, давайте продолжим тему дымохода. Значит, как я и говорил, что дымоход Крафт, 310 марка стали, каолиновая керамическая вата внутри. Но внешне вы этого не увидите. В одном из обзоров я вам просто покажу дымоход еще до его монтажа. Значит, сразу первые метры чаще всего используем мы черную трубу стальную 2-миллиметровую. Обычно это производство Дарка, польская компания. Смотрите, вот здесь, так как дымоход идет вертикально вверх, использовали мы антиконденсационную вставку. Вот она. Она переворачивает подключение с дыма на подключение по конденсату. То есть даже когда печка будет остывать, какая-то ложка конденсата, она будет выливаться не на печку, а прям внутрь нее и там испаряться. Значит, здесь стоит шибер, стоит он для проформы. Пользоваться им нет никакой необходимости, он не глухой. Вот, но так как мы не могли спрогнозировать здесь изначально тягу, то есть это такой как резервный источник регулировки. Сейчас, конечно, мы для регулировки им не пользуемся. Здесь метровая труба, стартовый сэндвич, хомут, ну и, собственно, сам сэндвич. Вот эти элементы, старт-сэндвич, хомут, первую часть и косынку, не заказываем мы на заводе крашеную, потому что покрытие заводское вот на первом метре оно лущится, лупится, отходит, и поэтому мы используем краску. Монтажники красят прямо здесь на объекте, ну и тогда эта краска не облазит. Итак, друзья мои, вот эта печка, называется она Color D16, производит ее компания Color, находится она в Хорватии. Она находится на ноге, видите, на подставке, выглядит очень легко, при этом у нее большая камера горения, помещаются сюда дрова шириной до 40 сантиметров, здесь вот немножко больше, это, наверное, сантиметров 45, ну вот 40 сантиметров ложится сюда достаточно свободно. Внутренняя камера у нее состоит из керамики, это не чугунная печка, это печи современные, о них я много и часто рассказываю, что это печи стальные, служат они не меньше, а обычный коэффициент полезного действия имеют даже немножко выше. Значит, внутри применяется керамика специальная, видите, она светлая, так и остается, она покрывается на какое-то короткое время сажей, как только разгорается огонь, но потом она снова светлеет. Еще такой материал, как вермикулит, применен вот там сверху, видите, он тоже посветлел, нету на нем налета сажи, при этом дрова, как вы видели, взяли мы из общей кучи, и совсем сухими их назвать сложно, то есть влажность какая-то остаточная в них, конечно, была. Ни одна ручка, которая используется здесь, не греется. То есть вот здесь температуру ручки я, наверное, попробую померить. Где-то вот у меня под ногой. Давайте померяем температуру ручки. Значит, 39 градусов. За нее можно свободно, спокойно держаться. Нижние ручки регулировки тоже не греются. Тоже можете за них спокойно браться. Интересный, хороший механизм закрывания двери. Здесь стоит две скобы, одна находится сверху, одна находится снизу. И они одновременно при повороте ручки, вот так вот, видите, дожимают. Сейчас я покажу, наверное, поближе, как это происходит. Открываем. Вот одна петля. Вот вторая, цепляется снизу и цепляется одновременно сверху. Видите? И дожимаем.
Основная подача воздуха в печи находится сверху. Печку можно условно назвать печкой подовой. Почему условно? Ну, потому что какое-то количество воздуха все-таки поступает в нее снизу. Видите, вот эта регулировка, буква P, primary, это первичный воздух. Значит, он поступает снизу и используется в основном для розжига. То есть, когда уже печка разгорелась, то можно переводить вот эту ручку в минимальное положение. Видите, она работает на одной единственной задвижке, вот на этой. Если закрыть ее полностью, это подача воздуха сверху на стекло, большой объем воздуха именно на стекло приходит. Видите, я закрыл. И сейчас мы увидим, что огонь в печи практически пропадет. Такие еле-еле-еле всполохи. Очень здорово видно в темном помещении. Сейчас очень много света, здесь по кругу панорамные окна. Вот, но видно, что огонь перестал гореть интенсивно. Шибер находится в открытом положении, я его не трогаю. В режиме длительного горения технически может печка работать и 6, и 8 часов, но, повторю, задача здесь такой не стоит. Заказчик первый раз, когда я ее протапливал сам, топил ее в течение 6 часов. Очень удивился, что нельзя сюда разом закладывать 8 поленьев и открывать задвижки по максимуму. Как он сказал, горит очень красиво. Горит красиво, горит чисто. Но печку не надо использовать в таком режиме. То есть, если вы сжигаете здесь 8 поленьев одновременно, вот пришел заказчик, поздоровайтесь. Кто любит так делать? Здравствуйте. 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 Максим, скажите, зачем вы 8 поленьев сюда засунули? Дело привычки. Дело привычки. Люблю много, красиво. И педаль в пол. И педаль в пол. И педаль в пол. Если вы сожгли их за час, то ваша печь выдала больше 20 киловатт тепла на помещение. За 40 минут? Да. Ну вот, посмотрите. Скажите на камеру, больше я так делать не буду. Я больше никогда так делать не буду. С печкой надо сказать, что все в порядке. Вот она стоит, целая, жива, здорова, да. Но с нашим приездом Максим увидел, что на самом деле печка красиво работает на одном, максимум на 2 поленьях. И огня достаточно, и тепла достаточно. Слушай, давай вот мы с тобой проверим, сколько нагрелась сверху плита. Я предположил, что будет 100 градусов. А вот, кстати, 137 градусов. Ура, ура! Я нас всех, друзья, товарищи, поздравляю. Мы нагрели талькохлорид до 132 градусов. Смотрите, в одном из обзоров я касался уже камня, которым отделана вот эта печка, уже рассказывал про него. Там была облицовка каминная, но камень этот, он называется талькохлорид, он применяется и в отделке каминных печей. Популярная вещь, надо сказать. Значит, здесь на печке этого камня где-то килограмм, наверное, около 30 висит, может немножко больше, может около 40. Этот камень набирает в себя тепло и потом в течение нескольких часов комфортно его отдает. Отдает он его на самом деле долго, ну очень долго, там и 6, и 7 часов он может остывать. Через 7 часов после того, как остыла печка, камень хоть и будет отдавать тепло, но он сам уже будет градусов, наверное, 30-35. Это, конечно, его теплоотдачи недостаточно для того, чтобы нагреть вот эту веранду. Но где-то в течение 3 или 4 часов после того, как печка остынет, камень еще может так существенно поддерживать температуру здесь в помещении. Это особенность именно талькохлорида, за это его любят, и из него как раз делают теплоемкие печи. Есть у печи, это еще одна особенность интересная, она поворотная. Есть модели, которые поворачиваются на 360 градусов. Это не тот случай.
где-то около 110 градусов разворот у этой печи относительно центра. Но здесь по кругу ее вращать нет необходимости. Здесь находится столб, стена. Вот, и печка просто разворачивается в зону столовой и разворачивается в зону гостиной. Через месяц будет здесь и столовая, и гостиная. Ждем от Максима фотографий. Вот, я обязательно прикреплю в Инстаграм, сделаю публикацию. Так что, друзья, не забываем ставить лайк. Если у вас сделано верхнее подключение дымохода, то есть не через стену, то как проверить дымоход на предмет сажи? Оседает она там или нет? Чем отличается верхнее подключение от заднего, от бокового? Тем, что у бокового подключения есть тройник. И там можно снять крышку и посмотреть, это доступно. Здесь труба вроде как закрыта. Но когда печка не работает, у вас есть такая вещь, как каминный зуб. Вот он стоит сверху. У некоторых печей их два. Но они всегда, практически всегда снимаются, могут сниматься, не разбирая печки. То есть, когда она холодная, вы залазите туда, меняете угол этого зуба и снимаете его. И тогда берете фонарик и просвечиваете просто дымоход снизу вверх. Если вы видите, что у вас там слой сажи с палец, тогда вы вызываете специально обученного человека или чистите дымоход самостоятельно. Вот, оба варианта возможны. У вас, к слову, будет еще баня, то есть это будет два дымохода, поэтому каждый год, лучше 2 раза в год, вы вызвали человека. Конечно, хочется некоторые вещи улучшить в печке, это не конечная ее стадия, развиваться есть куда. О чем я говорю? Да в первую очередь о регулировках. Что давайте посмотрим. Значит, есть 2 регулировки, их благо 2, не 3, не 5, не 10. Шибер можно не трогать, производитель нет рекомендации его устанавливать. Значит, первичный воздух и воздух вторичный. У печей уже совсем современных ручка регулировки одна, и там стоит такой плавный клапан, который пропорционально закрывает и одно отверстие, и другое, и, может быть, там приоткрывает третье, и все это для клиента выглядит как одна единственная ручка. Вот здесь все-таки надо человеку объяснять. Вот был Максим здесь рядышком, и ему я как раз рассказывал, как его печкой правильно пользоваться. Вот. Есть куда стремиться в плане, не сколько обработки металла, сколько, наверное, в плане дизайна, сколько в плане там каких-то мелочей, потому что там такие вещи, как, например, дверца, которая сама закрывается, там очень плавный, бесшумный, там практически механизм поворота. Печка у нас в магазине, например, вращается, там, когда ее толкаешь 2 пальцами. Это очень, очень здорово. Здесь такой более жесткий механизм. Печка поворачивается, но надо прилагать некоторые усилия. Сейчас она очень горячая, просто не буду за нее хвататься. Вот, но поворачивал ее и туда, и сюда. Нужно сказать, что Color D16 это не единственная печка даже в таком форм-факторе. Я знаю как минимум 3 еще производителей, даже 4, с аналогичными печами, прям 2, которые используют камень в отделке, очень похожая форма, и все эти печки примерно в одной ценовой категории, все они между собой конкурируют. Есть у каждой свои плюсы и минусы, цена примерно одинаковая. Друзья мои, не забывайте подписываться, ставьте лайк, пишите свои комментарии, задавайте вопросы, лучше всего приезжайте прямо в магазин. С удовольствием рассчитываю сметы, рисую ваши дымоходы и вместе с вами выбираем самый лучший вариант. А какая печка подойдет именно вам? Традиционно Степан знает. Всем счастливо. Пока. А знаете что? Вернемся мы сюда еще раз. Почему вернемся? Потому что обязательно кто-то скажет, конечно, тут лето, тут жарко. А как печка поведет себя зимой? А сколько же она отопит-то на самом деле? А отопит ли она этаж, дом, комнату, угол? Вот за этим мы сюда и приедем. Когда выпадет снег, когда здесь будет такой хороший жесткий морозец, когда будет закончен ремонт, обязательно с вами сюда вернемся. Every single day